Привет, мои любимые ребятки, с вами Женяша. И сегодня мы будем играть в Schoolboy, и я вам на уровне легко. О, господи, это реклама постоянно вылазит. И я сегодня вам покажу способ, как же сбежать из дома. Так. Кстати, некоторые спрашивали, как же включать компьютер. Так вот, я сейчас вам покажу, какой код. Смотрите, я просто отлично знаю английский, поэтому для меня это будет легко. Смотрите внимательно, что я вообще пишу. И да, я, кстати, согласна, что меня давно не было на Ютубе. Потому что в меня вообще буквально нет на Ютубе. Все это лето. Так, вот, короче, у нас... Ну, нам компьютер, в принципе, сегодня-то и не нужен. Так, ищем, во-первых, все вот тут вот. Я, кстати, уже давно играю в Schoolboy, еще с июля. Так. Ну, кстати, вот тут вот у вас еще может быть лампочка, но у меня ее сегодня нету. Кстати, картина, это может быть сзади нее вам подсказка для компьютера. Ну, а мы начинаем. Нам нужно позвонить 18 раз или 20, потому что мы на уровне легко. Обязательно в звонок. Только сейчас мама у нас куда-то пошла. Ладно. Звоним 18 или сколько-то там раз. Но это будет очень долго, предупреждаю сразу. Ну а вы не забудьте подписаться. И обязательно подписывайтесь на мой телеграм-канал. Там я выкладываю все о своей жизни и о Schoolboy обязательно. Ну, а сейчас уже будет... Так. Звоним еще раз. Это уже второй раз, как я звоню. В принципе, я не помню, какой-то уже раз. Но нам нужно 18 раз там или 20. Так. Это, короче, будет у нас такая концовочка. Как сбежать через ворота к друзьям. Но к друзьям у нас сразу не получится. Но сначала нужно будет сразу сбежать. И вроде как... Кстати, можно замал вот так вот. Ну, блин, какой польют цветы. Чё так не вовремя? Короче, ребята, можно в окно подглядывать. Надо пойти отличь. Да, они сговорились? Какой надо пойти отличь? Они вообще прям, по-моему, сговорились. Ну, так, ладно. Что у нас тут есть вообще в компьютере? Так, контакты. У нас есть папа. Напишем ему приветик, малыш. Ну что там? Чего я хожу? Так, кто у нас еще есть? Да... Господи, ладно. Нет, не будем смотреть. Или будем? Ладно, короче, давайте лучше посмотрим. Так, у нас есть мама. Почему-то у нас нету с мамой сообщений. Игорь. А нет, это все еще папа. Игорь. Так. Привет, скинь домашку по математике. Прив я сам не сделал. Туда ее тогда пошли. Погнали гулять. Го. Ой, Викуся, приветик, ты кто? Андрей с 5 А. Ясно. Как дела? Что делаешь? Выходи погуляем. Игнор. Странно, что она нас проигнорила. Так, школа. О, господи, сколько тут много сообщений. Ну и терминал это у нас тут. А нет, это не терминал, это корзина. А вот и наш терминал. Там можно писать всякие команды. Ой, что это? Это игра Метель. Ребята, это игра Метель. Оу, yes. Короче, я знаю игру Метель. Это от тех же самых разработчиков. И мы, кстати, играем в игре. Ребята, это очень... Доширак? Первый раз вижу доширак в каких-то играх. Ладно. Так, ну, короче, мы взяли зачем-то на молоток. А нафига на молоток? Да, блин, мы не можем, она в тисках. Он. Так, ладно. Съедим, может быть, доширак. Кстати, вкусненький. Я люблю доширак и роллтон. Вообще обязательно роллтон. Я даже люблю картошку. Ой, а что это? А, это, по-моему, код от двери какой-то. Так, ладно.
Ой, это что? А нафига я вообще календарь взяла? Нафига он мне? Так, ладно. Тут, как я понимаю, провода оторвались, и нам их нужно соединить, как я поняла. Ну ладно. Были у меня 18%, а это... она на скобы прикреплена. Ну ладно. Так, берем. А если молотком? Ладно, нет. А тут что? Так, ладно. Мы ничего вообще открыть не можем. Так, ладно, мы что-то уже заигрались в эту метель. Кстати, ребята, если наберется 100... Ой, какой 100 тысяч лайков. Кстати, ребята, если на этом видео наберется 5 лайков или даже 6, то, наверное, я поиграю в метель. Так. Но уже не в компьютере, а в реальной жизни. Что тут у нас там? Ладно, ребята, я устал уже. Ладно, нет, я шучу. Продолжаем. Ой. Короче, ребята, очень долго нам пришлось ждать. Какой-то сколько можно. Кстати, ребята, она потом, когда кричит... Ну, когда мы ее, короче, разозлим, она уже будет с нами по-другому. И будет реагировать на все это очень быстро. Ну Так. Так. Так, надо пойти Ну, полить короче, цветы. да какой пойти полить цветы? Так, ладно, подождем. Так. Вот она. А пока что можно пройти на кухню и устроить домовую завесу. Вот так вот делается домовая завеса. Смотрите. Да. Удав. Так, ладно. Можно съесть фруктики, там овощи. Колбаса еще, кстати, есть в холодильнике. Блин, ребята, я уже, если честно, устала. Я уже хочу дойти до конца. Когда мы пройдем вообще? Я уже хочу к друзьишкам. Нам же надо было мясо. Ладно, не будем. Потому что мы уже не успеем просто на мясо. Ребята, уже 8 минут, как я озвучиваю это видео. Полный капец. И все это, наверное, будет 20 там, минут продолжаться или 21 минуту. Ладно. Да. Да какой туалет? Хоть бы нас маму сейчас. Какой ага? Нет, просто в комнату летим. Прячемся вот тут, вот зараза. Какая я зараза? Да. Метлу в руки и пошел, чтобы ни единой соринки не Да было. блин, ребят, это вообще уже никакие рамки не лезет. Ладно, подметаем. Ну а пока я подметаю, то опять же вам напоминаю, что поставьте, пожалуйста, лайк. Если будет 6 или 5 лайков, то я поиграю в метель, как я уже и говорила. Если будет очень-очень много просмотров, я буду снимать и другие игры. Ну и пока я подметаю, кстати, я вам еще раз напоминаю, что подпишитесь на мой телеграм-канал. Он называется «Тут секретки Скулбоя». Надеюсь, что вы обязательно подпишитесь и не будете повторять мои ошибки. Так. Очень плохо. Ну, я знаю, что будет мне очень-очень плохо. Ладно, пошлите. Да, опять эти рекламы, ребята, они меня уже достали, если честно. Так. Комп, если что, можно включить. Так, ладно, уже идем наконец-таки. Если что, я играю не на компьютере, а на телефоне, поэтому меня не видно. Господи. Так. Ну, в принципе, ждем. Сколько раз уже вообще прошло? Ладно. Наверное, уже где-то 10 раз мы позвонили. Нет.
5, наверное, раз мы позвонили. Ребята, я уже просто не могу. Я так долго просто сижу и озвучиваю именно для вас видео. А вы все еще не поставили лайк. Ну вам не стыдно? Давайте быстро ставьте. Ну, а я уже... Тут мамка бежит, господи. Блин, ребята, я жутко устала. Ладно, я не ленивая. Ладно, все. Так, ну, короче, тут уже, в принципе, наша мамочка идет. Так, ладно, звоним еще там какой-то раз, я уже не помню, если честно, какой. Наверное, в видео надписями покажется, но, может быть, я и не напишу эти надписи, ну ладно. Так, ну, хоть сейчас ты выбежишь... да блин, Кстати, в конце мы реально убежим к друзьям, но нам, наверное, нужно будет мясо, а то эта паскуда нас спалит. Ребята! Я капец устала. Ладно, не буду показывать свою ленивость, сколько я... Господи. Вот, ребята, это происходит вообще неожиданно. Она бежит с любой просто скоростью. Ну, а вы, кстати, не забывайте подписываться. А то у вас 300 человек, а я даже не замечаю цифры 40. Ой, какой 40, блин? Так, ладно. А я даже не замечаю цифры 400. Ну, ребят, ну так же нельзя. Ну, вы можете, пожалуйста, подписаться. А то я очень сильно хочу 400 подписчиков. Ну, а мы доиграем в метель. Ой. Сегодня. Что-то я не туда нажала. Мы начали заново, мы продолжили. Нет, мы не начали заново. Мы, наоборот, продолжили, как я и хотела сказать. Короче, сори вообще за задние всякие звуки. Просто я смотрю телевизор. Так, ну, мы, короче, не будем повторять эти ошибки. И опять съедим доширак, потому что это очень вкусно, я не могу. Так, ладно. Наверное, уже все ушли, как я знаю. Опять 25. Ладно. Какой опять 25? Так, там все нормально, я надеюсь. Да, там все нормально, можно выходить. Выходим и опять хоть какой-то там раз звоним в звонок. Ну, нажимайте тоже. О, господи. Это, ребята, очень-очень неожиданно. Я для вас просто стараюсь. Я вот ради вас на вот такой вот способна. Не, ну вы представляете, вообще чё за женщина. Кстати, в 5 часов, наверное, видео уже не будет выходить. Но в 6 там или во сколько-то точно будет. И перед сном тоже точно будет. Поэтому смотрите меня всегда и в любое время. Так. Ребятки, я стараюсь именно для вас. Надо пойти. Так, ну, ребятки, ну, короче, кстати, я вам только в самом... Да, господи, да какой отлич! Я успела, ребята, это очень смертельно было. Ну, а пока что можно поиграть в нашу метель. Так. Там внизу. Да, господи, внизу. Молоток, во. Потолок хотела сказать. Молоток. Оказался потолок. Так, ладно. Панель управления выключена. Да как? А как тогда ее включить? Нет питания? Да какого, блин, питания? Мы скушали, блин, целый доширак, целую коробку. Ой, а это что за бумажка? Это, по-моему, код от какой-то двери, от которой мы даже не знаем. Так. Ну, в принципе, как-то так. А как тут дальше? Вот так. Молотком мы не можем это разбить. А может быть, молотком попробовать разбить вот эту штучку? Или не рисковать все-таки? Ладно, давайте разобьем.
Ой, а что нам сейчас будет? Ладно, давайте просто спрячемся за дверь. Мне капец страшно. Что сейчас будет просто? Ребята, мне очень страшно. А! Господи! Это что за скример? Ребята, это было очень-очень страшно. Надеюсь, что вы там не испугались и не настали в штанишки свои. Так. А мы звоним уже опять, не знаю, какой раз. Ребята, у меня уже заболело горло, пока я для вас озвучивала. Это, блин, тупое видео. Но скоро 4 часа. Ребята, в 4 часа, по-моему, видео тоже не будет. И, по-моему, я даже не успею, да, озвучивать это видео. Так. Ну, потому что я иду, короче, по делам уже 5 часов. Ладно, звоним еще раз. Да, господи. Ребята, это очень-очень опасно сейчас. Я рисковала своей жизнью ради вас. У меня, кстати, 2 аккаунта, про котором там я тоже снимаю, кстати, в игры. Опять полить цветы. Я ненавижу просто, когда мамка идет лить цветы. Но, во-первых, это и хорошо, а о, господи, опять она прошла там. А во-вторых, это и плохо. Ну ладно. А я говорю. Ладно, попробуем еще раз, кстати. Там, блин, на какой заперт. Ладно, сейчас. Все? Все? Ну, блин, а если мы попробуем, ну, как-то там еще раз, там, например. Так, ладно. Пропустим. Кому нравится этот звук? Так, ладно. Календарь нам не надо. Ладно, ребята, я не буду сильно кричать. Уже 17 минут, как я для вас озвучиваю это видео. Просто. Ой, что-то я заигралась. Кстати, ребята, аватарка будет супер-присупер смешная. Так что обязательно посмотрите ее. Так. Достаточно. Ребята, меня почему-то бесит отсюда только рыбака. Кстати, уже 3 часа, блин. И скоро часа где-то 4. Да, потому что сейчас, когда я озвучиваю это видео, у меня 15%. И 3 часа 55. Господи. Ладно. Все, мы прекратили, по-моему. Кстати, ребята, кто хочет такое видео, где мы попробуем рассмотреть рыбака? Кто хочет? Конечно же, хотите именно вы. И мы сегодня, наверное, еще будет такое видео. Видео, где я, прячусь. Прятки. Вот я Когда это уже закончится? Я узнал случайно такое. Так, ребята, наконец-таки. Кстати, уже скоро закончится видео, мне это очень жалко, ну ладно. Это значит, что мы скоро выберемся на свободу. Расслабончик. А мне нифига не расслабончик. Ладно, ребят. Она опять сказала достаточно. Когда это уже Да какой в туалет? Вы сговорились? стоять! Стой, гад! Ладно. Попался! Давай быстро 20 приседаний. Раз,
2, 3, Спалил 4, батя. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Смотри Ну, мне. капец, батя, ты Впредь медленно веди себя хорошо. считаешь вообще. Да, сейчас уже 22, блин, 20, все. Нет, я не обещаю, батя, я не хочу себя хорошо вести, так что сори. Ну, блин, ребята, я не успеваю для вас озвучивать это видео. Потому что у меня сейчас просто... у меня еще просто 15%. Ладно, ребят, очень смертельно сейчас было. Это значит, ребята, что мы скоро сбежим. Ребята! Мы открыли! Для паскуды мяса мы забыли-то. Ладно. Господи, блин, я хотела своих друзей увидеть. Ну все, мамочка, пока. Ха-ха-ха. Лошара. Ну да, я молодец. Такая вот я. Да. Ребята, мне не верится, что я сбежала. Это была 5-я концовка. Если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на мой канал Джиняша. Ну и обязательно я поиграю в метель, если будет тут 6 или 5 лайков. Ну а всем чмоки-чмоки-поки.